Волгоградская областная детская организация «Як-Клуб Парус» имени Высоцкого. Ветер надежды. Я так и не сказал, что наоборот. Да, они купят. И Маша бы сейчас посказал бы Маша. Да ладно, что Как меню, как позвони сейчас быстро, Маша. видно, что ровно. Да, да. Нет, нет. Борт парусного судна «Надежда» приглашает вас принять участие в океанских гонках больших парусных судов, старт которых будет дан в австралийском порту Аделаида 30 июля 2013 года. 12 июня 2013 года трехмачтовый парусный барк «Надежда» вышел из родного порта и взял курс к берегам Австралии. Юнгам на его борту предстояло совершить кругосветное путешествие. До начала регаты оставалось 45 дней. Этот день будет первым всегда и везде. Пробил час, долгожданный серебряный час. Мы ушли по весенней высокой воде, обещанием помнить и ждать, загружаясь по горячим следам мореходов живых экранных, что пробили нам курс через рифы, туманы и льды. Мы под парусом белым идем с океаном на равных, лишь в упряжке ветров не терзая винтами воды. Впереди чудеса неземные, о земле, чтобы ждать веселей. Будем честно выслать поземные эту вечную даль кораблей. Материк безымянный не встретим вдали, островам не присвоим названий своих. Все открытые земли давно нарекли именами великих людей и святых. Расхватали от крылья бы ложных иллюзий не строг, и достигает вода сикарей, как живая вода. Повезет, и тогда мы себе эти земли откроем, и на берег сойдем, и останемся там навсегда. Смекайте же век рулевые, вдруг расщеплется серая мгла. На летучем голландце впервые запалят ради нас факела. Впереди чудеса неземные, о земле, чтобы ждать веселей. Будем честно восстать позывные эту вечную даль кораблей. Ребята, Босфор! Завело куда? Судно это! Судно Киля! А кстати, какое судно? Вроде сухогрузное! Ха-ха-ха! Сам ты сухой груз! На стройку корми! А грузовые стрелы? Посмотри внимательно! Это танкер Киля! 46 тонн водоизмещения! Вы в огне, да и в море, вовеки
навеки не сыщете брода. Мы не ждали его, не за легкой добычей пошли. Провожая закат, мы живем ожиданием восхода. И влюбленные в море живем ожиданием земли. Помнишь детские сны о походах Великой Армады, абордажи, бои, паруса и под ложечкой ком? Все сбылось! Становись, становись! Раздаются команды, это требует море, скорее становись моряком! Все сбылось! Становись, становись! Раздаются команды, это требует море, скорее становись моряком! Наверху впереди злые ветры, багровые зори. Правда, сверху виднее, впереди же исход и земля. Вы матросские робы, кровавые ваши мозоли. Не забудьте, ребята, когда-то надев кителя. По сигналу Пошел! оживают продрогшие реи. Горизонт опрокинулся, мачты упали ничком. Становись, становись, становись человеком скорее. Это значит на море скорее становись моряком. Поднимаемся к небу по вантам, как будто по вехам. Там и ветер живой, он кричит, а не шепчет тайком. Становись, становись, становись человеком! Это значит на море, скорее становись моряком! Чтоб отсутствием долгим вас близкие не попрекали. Не грубейте душой и не будьте покорны судьбе. Оставайтесь, ребята, людьми, становясь моряками, становясь капитаном, храните матросов в себе. Оставайтесь, ребята, людьми, становясь моряками, становясь капитаном, храните матросов в себе. О, наш маэстро идет. Что сегодня нам сыграешь? Моя песня называется «Почему аборигены съели Кука». А ты знаешь, кто такой Кук? Нет. Он был известным мореплавателем. Он открыл Новую Зеландию, острова Новая Гвинея. И где-то в Гвиане его съели дикари. Хотя говорят, что дикари его очень любили, но все равно съели. А я слышала, что у них существовали такие поверья, что если съесть печень врага, который тебе храбро сопротивлялся, к тебе перейдет его храбрость. Да, а если съесть коленную чашечку бегуна, то будешь лучше бегать. В общем, если хочешь стать лучше, надо съесть пару хороших людей. Не хватайтесь за чужие талии, вырвавшись из рук своих подруг. Вспомните, как берегам Австралии отплывал покоенный Кук. Как в кружок усевшись подостали, поездом с восхода до зари пели в этой солнечной Австралии другу дружку злые дикари. Но почему аборигены съели Кука? За что не ясно, молчит наука. Мне представляется совсем простая штука. Хотели кушать и съели Кука. Есть вариант, что их не вождь большая Кука кричал, что очень вкусный коп на судне Кука. Ошибка вышла, вот о чем молчит наука. Хотели Кука, а
Ну какие это брасы? Это же гидовые шкоты. Да нет. Ну как нет? Вот, видишь, они идут через ноги рей. Видишь? Ну? Так вот, ими поднимают концы парусов, а гординя эти в середине набрасывают, а отбрасывают вон те толстые веревки. Видишь? Вон вдоль борта. Ими разворачивают рей. Ребята, океан, Атлантика. Мы говорим не штормы, а шторма. Слова выходят короткие и смачные. Ветра, не ветры, сводят нас с ума. Из палуб выкорчевывая мачты. Мы на приметы наложили ветра. Мы чтим чутье компасов и носов. Упругие тугие мышцы ветра натягивают кожу парусов. На чаше звездных подлинных весов седой Нептун судьбу решает нашу. И стая сов, голодных гончих псов, надсадно воя гонит нас на чашу. Мы призрак флебусьерского корвета. Качаемся в созвездии весов. И словно заострились струи ветра и вспарывают кожу парусов. По курсу тень другого корабля он шел и в штормы хода не снижая. Глядите, вон болтается петля, на рейд повешенным скучая. С ним провиденье поступило круто, лишь вечный штиль и прерван ход часов. Попутный ветер словно бес попутал, он больше не находит парусов. Нам кажется, мы слышим чей-то зов, таинственные четкие сигналы. Не жажда славы, гонок и призов бросает нас на гребни и на скалы. Изведать то, чего не ведал сроду, глазами, ртом и кожей пить простор. Кто в океане видит только воду, тот на земле не замечает гор. Пой, ураган, нам злые песни в уши, под череп проникай и в мысли лезь. Лезь, звездный дождь вселяет в наши души, землей и морем вечную болезнь. Скажите, ребята, вон на грот мачте наверху, видите какой-нибудь дефект? Под верхним парусом? Каким парусом? Ну, над вторым реем сверху. Каким реем? Ну, верхушку мачты видите? Нет, не вижу. Опусти руку, заслоняет. Объясни без рук, под каким парусом? Грот Бом Брамсель. Ну вот. Ну и что под ним? Грот Бом Бам. Да не бам, а брам. Брамсель. Так, ну и что там? Выблинка вроде перетерлась, и концы веревки торчат. Веревки? Как зовут веревку-то? Ну, а ты? Шумахер. Жги мушгар. Так, вы с Шумахером полезете исправлять. Заказана погода на удачу вся мой. Довольно круто к нам подпили обещано. И небо поделилось с океаном синевой. Но мы запрошены, мы шпаги скрещены. Не правда ли морской пельно невиданный простор? Сродни горам безумие и кротости. Седые грибы волчисты, как снег на пиках гор. И впадины между ними словно пропасти. Служение стихия не терпит суеты. Глупый сад идет меридиан. Благословенны вечные вреды. Благословен великий океан. В связи с непредвиденными обстоятельствами изменил курс и принял участие в спасении международной экспедиции. Судно повреждено. Вынужден отказаться от участия в регате. Капитан учебно-парусного судна «Надежда». Нам самый редкий случай, брат, везение, сестра. Хотя на всякий случай мы встревожены. На суше мы желали нам ни пуха, ни пера. Созвездия к нам прекрасно расположены. Мы все вперед смотрящие, все начали с азов. И если у кого-то невезение, меняем курс, идем на сос, как там в горах Азов. На помощь прерывая восхождение. Служение стихия не терпит суеты. К двум полюсам идет меридиан.
Благословенны вечные хребты, благословен великий океан. Служение стихиям не терпит суеты, двум полюсам ведет меридиан. Благословенны вечные хребты, благословен великий океан. Благословенны вечные хребты, благословен великий океан. Благословенны вечные хребты, благословен великий океан. Спасибо, ребята, спасибо.